Сегодня устраняем скрип педали сцепления на Renault Logan 1. Займет буквально это минута 30 секунд. Потому что многие мучаются, там мажут, там и тросики меняют, все равно появляется скрип, там такая болезненная тема. Погода хорошая, как раз жарко сегодня, градусов 30. Июнь сегодня, июль, по-моему, уже второе, время-то херачит. Короче, я беру вот такую смазку, как бы молибденовая она, а вот другие литолы, херолы, там на день даже меньше. Вот это молибденовая вообще. Какая-то нано на ней еще написано. Вот видите, сбоку нано, грейсы, не знаю. А наши вот эти подделки подвальные, это вообще хрень, только надписи одни. Я вот некоторые жалею, что подшипник даже их забивал, хер знает. Ну ладно. Еще вот импортная, опять же, МС-1000 тоже вот. Она меня долго держала. А вот эта черная. Не знаю, что это за смазка. Ну ладно, ближе к делу сейчас покажу. Вот берете такую отвертку. Вот, рука. Такой длины где-то. Вот. Обмазывайте сам кончик. Вот так. Накручивайте вот эту смазку. Например, эту. Блин, чёрки тут орут, блин. Как у себя дома. Охуевшие, пидорасы, блин. Вот. Где эта лапка-то, блин? Вот. Вот этот штук. Чуть правее. Вот сюда. Обмазываете отвертку и вот так вдоль него туда тыкаете. Так крутите и туда-сюда вводите там внутри этот шарик. Вот. Прям вдоль него туда. Вот так. Аж по ручку. И назад так вводите, крутите, чтобы промазывалось. И все вынимаете. Это вам буквально какие-то секунды. И все, вот у меня уже, не знаю, неделю-две езжу. Вот этой молибденовой. Попробовал, вроде пока нормально. Но МС-1000, да, вот импортные именно, а не наши. Там есть аналог российский, вообще говно. Расписано все. Так. Ну ладно. Goodbye, Америка.